Так, сегодня у нас 27 февраля. Перед нами Ольга Барсова, участник событий 18 февраля. Ольга, можешь рассказать, что там случилось и непосредственно перед этим? Вот что ты мне рассказывала, что интернет был и вдруг пропал. Ну это да, 17 февраля. У нас вообще интернет мы наладили, у нас он очень хорошо работал. Потом в час ночи интернет пропал. Мы, в общем, как-то все недоумевали, почему он пропал. Вот. И как, ну, естественно, мы ничего не подозревали. Вот. Я проснулась утром, собралась, значит, приготовить что-то мужичкам нашим покушать. Ерофей, по-моему, спал. Кто-то уже проснулся. И так все неожиданно произошло, когда Паша заскакивает в домик рыбака, и он сказал: полиция. Я сразу же стала одеваться, ну, шапку, куртку и за телефон, потому что когда полиция приезжала, она уже приезжала очень часто, практически каждый день, и мы всегда это фиксировали на видео. Я даже не успела из домика-то выйти, меня сразу же практически обратно затолкают вот своей вот прямо массой. Не знаю, по-моему, полковник, у него такие звезды, там я не разбираюсь. Полковник. Да. И вот он, да, кричал, что вы там обвиняетесь там в чем-то, в чем обвиняетесь. В общем, нам ничего они, собственно говоря, никаких ни документов, ни постановлений, ничего не предъявили. Вот. Просто, да, нас вот всех скрутили, затолкали в машину типа Форда, типа газельки, как Форд, да, Мгм. и вывезли на 15 га. Ну, это где раньше Ленинград Да, где был раньше пост. был Ленинград, да. И сколько вы там были? Мы где-то там, ну, чуть больше часа, по-моему, мы там Мгм. просидели. Телефон у меня отобрали, поэтому я за временем не могла следить. В это время, как мы поняли, они осмотрели наши вещи личные, потому что мой рюкзак стоял расстегнутый, все молнии. Я всегда молнии все застегиваю. Вот. Как они это делали, мы не знаем, понятно, потому что нас там не было в это То есть, время. смотри, какая ситуация. Вас всех загрузили в машину, тебя последнюю, отняли телефон и продержали около часа в машине. Да, в машине То до есть, 15 что га. они делали там этот час, неизвестно. Да, мы не знаем, но мы предполагаем, что они осматривали наши личные вещи, Мгм, потому что мой рюкзак был весь расстегнут мгм. молнией. Что дальше было? Потом, значит, нас обратно привезли Кого нас-то? к бане, нас всех. Мгм. Мы все в машине там сидели. Ребята остались в машине. Что там происходило, естественно, я не знаю, потому что меня, значит, отвели в домик рыбака. Мгм. Вот тут мне уже только тогда мне вручили постановление обыска, ну, в общем, изъятие улик по делу о незаконном. Постановление на обысковое Да, мероприятие да, суд признал. Они 16-го следователь да. подал, Мгм, 17-го был суд, он мгм. подписал, и 18-го... Они уже приехали, да. Мгм. Приехало их очень много, больше 20 человек. С такими погонами там были, и с автоматами, и с пистолетами были. В общем, как будто там какую-то, знаете, опасную очень банду преступников задерживать. Вот. Я, значит, зашла с ними в домик рыбака, и вот при мне они, значит, изъяли бензопилу и составили протокол об изъятии бензопилы и 3 телефонов. Мгм. Вот мой телефон, Ерофея, и который вот наш общий телефон был. Я протокол подписывать не стала. И как бы знаете, что вот больше всего меня вот напрягло-то, что в протоколе было написано, что нам было предложено выдать улики какие-то, да, добровольно, а мы отказались. Но это неправда. Они нам ничего не предъявляли, нас просто вот тупо сразу же скрутили и увезли. Если бы нам предложили бы ту же бензопилу, например, выдать, да, как улику по этому делу, мы бы отдали бы ее добровольно. Зачем надо было нас вообще крутить, вязать куда-то, везти, тем более, что когда нас уже в Яринск потом привезли, нам сказали, что мы привезены в качестве свидетелей. То есть, если там нам кричали, что вы обвиняетесь, подозреваетесь, то там нам уже сказали, что мы свидетели. Мгм. По идее, нас могли бы опросить на месте, мы бы могли бы выдать как улику, значит, эту бензопилу, и все бы тихо, мирно, как говорится, этим бы дело и кончилось. Вот. Ну, а потом что? Потом нам, когда протокол составили, мне сказали, собирайте личные вещи,
Я стала свои личные вещи в домике рыбака собирать. Тут Андрюша пришел, Жгилев, и тоже стал вещи свои собирать. Потом я в бунгало пошла, свои вещи собрала. Вот. И нас просто посадили всех, опять же, вот в буханку и повезли в Яринск. То есть, я так думаю, что вы не особо хотели ехать в Яринск-то? У нас желания не было ехать в Яринск. То есть, заставили? Да, вообще-то, честно, да, непонятно зачем, если можно было свидетеля просить на месте, вообще-то. Раз уж мы были действительно как свидетели проходили. Ну, то есть, смотри, ты же живешь не в Яринске, Нет. и доставлять тебя туда и Мгм. обратно тебя везти никто не Никто собирался. Не собирался, То есть, да. они вас вывезли как Мгм. свидетелей Мгм. и оставили там. Мы когда уже, вот где у них дежурный сидит, в журнал стали записывать Мгм. нас всех, я спросила, вы нам скажите, в каком качестве мы доставлены. Вот на месте нам сказали, что вы в качестве свидетелей. Ну ладно, хорошо, хотя бы не в качестве обвиняемых. Потом уже вот меня первую вызвали к следователю. Мы с ним, значит, поговорили. Вот по этому вопросу я сказала, что я ничего не знаю по поводу незаконной рубки, я ничего не видела, я в этом не участвовала. И вообще, как говорится, я вообще не знаю, была ли она, эта незаконная рубка. Ну, он это все в протокол записал. Вот, спросил у меня мое мнение по этому поводу. Я сказала, что я считаю, что рубку делал кто угодно это мог сделать. Это работники технопарка могли сделать для того, чтобы дискредитировать людей в лагере, дискредитировать сам лагерь, людей в лагере, и чтобы был какой-то повод нас оттуда убрать. При том, что нам дрова, я ему сказала, что нам дрова привозили с Урдамы, Мгм. топливные брикеты, и нам, в принципе, вообще незачем было там рубить какие-то деревья. Вот. Так, все, вас вывезли. Чем дело-то кончилось? Когда последних ребят отпустили? Я-то ушла раньше, потому что, да, меня раньше отпустили, но тут еще такая получилась ситуация, я только вышла, отошла метров 50 от участка. Мгм. Сразу же мне начал звонить телефон. Телефон-то я все-таки получила обратно, Мгм. это уже хорошо. А на каком основании у свидетеля, как ты думаешь, изъяли телефон? Ну, как мне следователь объяснил, что у меня там в телефоне могут быть улики по делу о незаконной рубке, там фотографии какие-то или видео. Это вот от начала января Мгм. 2021 года. И я ему сказала, что вы мне телефон верните, потому что я в Яринск, вот, у меня там никого нет. Я сама живу в Архангельске, у меня там сим-карта, у меня там личная информация в телефоне. Я предложила ему при мне посмотреть, что у меня там есть. То есть Да, ты прямо дала ему свой телефон и... он был у них. Он был у них, и Да. ты... Я Да. ему предложила, давайте тогда при мне посмотрим, что у меня там есть, если у меня там какие-то фотографии или видео, вот именно на тот момент, когда как бы подозревается, что делали рубку Мгм. незаконную. Он согласился, принесли телефон, я его разблокировала, посмотрел у меня в галерее, там ничего нет, и просто вернул мне телефон. Ага. Вот таким вот образом, да, я его и получила А обратно. как ты думаешь, это законно вообще, что они заставили тебя, полиция, показывать свидетеля, показывать свои личные данные? Я Ладно, думаю, там вообще все было незаконно. Вот, по идее, свидетелей вызывают Мгм. повесткой. Ну, никак не вот таким вот образом, извините, как преступников скрутили, Паше руки заламывали, меня вообще вот волоком вытащили из домика рыбака, потому что я не хотела идти. Отобрали телефон, потому что я снимала все это на видео. К Мгм. счастью, видео сохранилось. Единственное, при том, что другие вообще ничего не успели снять. Вот. И, ну вот мы немножко отошли от темы. Я вышла из участка буквально 50 метров. Мгм. Мне тут телефон стал звонить, просто вот без конца стал звонить телефон. На улице мороз за 30 градусов. И как раз вот хорошо в это время мне позвонил Володя Коготь. Мгм. Я с ним разговаривала, и в это время следователь, смотрю, выбегает из участка и бежит ко мне. И говорит мне, пройдите снова в участок, пожалуйста. С вами хочет поговорить участковый. Потому что я у участкового я не была, я была только у следователя. А следователь Витков, Да. тот, который должен был производить обысковые мероприятия.
Ну, его, как он сказал, его там не было. Его не было? Да, То я есть ему спрашивала, говорю, вы там были в это? Он говорит, нет, меня там не было. 18-го его не Нет, было? он сказал, То что есть его он там не сидел в было. отделе и ждал? Да, по-видимому. Ага. А, А какие-нибудь фамилии еще полиции? Помнишь, кто Нет, там? они же вообще абсолютно никто не представлялся. У некоторых не было нагрудных знаков, вот когда они приехали вот, Мгм. к домику рыбака. Все в масках? Да, то есть ни одного удостоверения, никто нам ничего не показал. Да, все были в масках. Ну, некоторые лица-то угадывались, как бы вот я вижу, что лицо знакомое, но я не знаю ни фамилии, ни должности, ничего. То есть и копию протокола тебе не выдали? Нет, я спрашивала, да, чтобы мне дали копию протокола. Он сказал, что Мгм. я вам отправлю или на WhatsApp, или на электронную почту, или почтой России. Мгм. Но так как у меня WhatsApp нет, электронной почты я не помню адрес. Мгм. Своего телефона у меня не было, у меня отобрали, чтобы сфотографировать протокол. В общем, он мне обещал, что отправит мне почтой. Мгм. Получу я его или нет, я не знаю. Так, а кто это был-то вообще? Не помню фамилию. У меня Это вот как-то это полковник символ был. в камуфляже? Нет, Нет? не он, нет, не он. То есть, Следователь, ребят... он был в гражданской одежде. он был в гражданской Да, одежде. он был в гражданской одежде. Он был не в форме, Ага. который То есть, составлял именно на бане. ребят на обысковое мероприятие не пригласили? Нет, Активистов на тот момент было 5 человек, кого задержали. да. Мгм. Только я одна присутствовала при... были двое понятых. Кстати, когда протокол составляли, были двое понятых. Мгм. Два мужчины, в своей одежде, в гражданской. В своей То есть одежде. не в То есть рабочей, не не работники не в форме. технопарка. В своей одежде, да. То есть, а это могли быть лесники? Не знаю. Я лесников в лицо не знаю, так что я не могу сказать. Ну, они недавно приходили на костер, может быть, покажу Мгм. тебе видео. Посмотри, кстати, Я лесники. смотрела это видео. Это они? Кстати, там один похож, да. Один Похож? похож, да. Мгм. Но я тебе точно, я не могу точно сказать. Я понял. Ну, так что там на заправке-то тебя позвали? Ну вот, где-то не на заправке было, это было еще около полиции. А. Мне позвонил Володя Когут, и как раз вот следователь выбегает, значит, с участка и говорит мне, что пройдите, с вами еще хочет участковый поговорить. Я говорю, хорошо, что в это время он мне позвонил. Мгм. Я включила громкую связь, и он по громкой связи сказал, если участковый хочет поговорить с тобой, так как я свидетель, Мгм. пусть присылает повестку. Мгм. Никуда не ходил. Понятно. Я ему сказала, слышали? Присылайте повестку, я приду, и Мгм. если надо, с участковым Да, паспортные данные у вас есть? Да. Мгм. Нет, там и паспортных данных у них нет, потому что... Ну, как нет, они у тебя показания брали. Ладно, не будем на этом зацикливаться. Ага. Что дальше было? Он ушел, и я скорее сумки в руки и пошла. Куда глаза глядят, потому что Яринская я совсем не знаю, а на улице мороз. Вот увидела заправку и туда Мгм. зашла, там тепло, по крайней мере. И у меня телефон просто разрывался от звонков. Мгм. И вот стала ждать ребят. Меня выпустили, я не помню, где-то уже, по-моему, в 4 часу, что ли, 4 часа было дня. А их-то где-то уже ближе к вечеру, потому что они-то помимо следователя еще вот и с участковым они, и со следователем разговаривали. Поэтому их там долго продержали. Ну и все, потом меня просто приехали, забрали на машине. Вот. Ну, активисты забрали. Активисты, да. То есть, смотри, ситуация какая. То есть, они взяли, вывезли людей в абсолютно незнакомое место Да. и высадили, типа, Да. идите. Иди куда хочешь. Мгм. Хорошо, Понятно. хоть телефон... Зимой Да, в мороз. телефон Хорошо, вот отдали. телефон вернули. Я же ему, следователю, сказала, вы понимаете, что я живу в Архангельске, в Яринске, я вообще, у меня здесь никого. И я сейчас выйду, я не знаю, куда мне идти. И если вы мне телефон не отдадите, мне даже не позвонить никому. Мгм. Слушай, Ольга, а вот ты же помнишь вот эти опросы ВКонтакте и так далее, оптимизация, рекультивация? Вот, допустим, мы бы согласились с оптимизацией и переехали бы на баню. Все мы знаем Мгм. печальные итоги Да, 18 числа. да. Допустим, мы перенесли флаги, все пожитки. Что бы было дальше? Ситуация бы изменилась? Или Я уже- все одно так бы же и Я сожгли уже все? давно поняла, что им мешало не сколько лагерь, сколько им мешало наше наблюдение. Где бы мы ни находились, на Ленинграде, на бане, на крепости, им надо было нас убрать в любом случае. Как только мы перебрались на баню, когда Ленинград снесли, начались те же самые разговоры, что мы там находимся незаконно. Хотя чем мы там мешали? Мы же под колеса машинам не лезли, мы просто ходили на видео, фиксировали, что они делают. И все.
И даже полиция приезжала же, они же с нами каждый раз разговаривали. Они заезжали туда, в технопарк, там с Мгм. работниками разговаривали. Потом они возвращались, опять же с нами разговаривали какой-то раз. И они сказали, работники технопарка сказали, что вы им не мешаете. Мгм. Зачем надо было не только нас вот увозить, да, а именно сжигать все наши посты? Вот задайтесь люди вопросом, что им мешало? Им мешал не Ленинград, им не наши посты, мы им там мешаем. И сейчас, когда люди мы поставили палатку сейчас на крепости, Мгм. и там уже как бы, да, обосновались, и пытаемся вести наблюдение за рекультивацией. И опять те же самые разговоры, и полиция ходит каждый день и ищет предлог для того, чтобы оттуда нас убрать опять же. То есть для чего-то это нужно. Слушай, ну вот я внимательно сижу за вестями с ШИЭСа, и полиция же каждый день приходила, и 16-го, и 17-го, насколько я знаю, и напрямую задавали им вопросы, мы вам мешаем или нет. Было же такое? И полиция прямо ответила, что нет, Нет. никаких претензий нет. И тут У вдруг... них не было никаких претензий. Мгм. Они приезжали такие доброжелательные, все ли у вас хорошо, что тут у вас произошло, ничего у нас тут не происходит, все то же самое. По-моему, там даже 17-го такие вежливые спрашивали, не холодно ли вам? Да, вы знаете, что завтра мороз будет, да, Ага. за 30, там, чуть ли под 40, да. Такое, да, заботу такую даже, беспокойство проявляли. Вот, а в итоге вот видите, что получилось. Сейчас то же самое происходит уже на посту крепость, когда вот палатку сейчас Мгм. снова установили, опять полиция каждый день приходит. В общем, для меня, по крайней мере, все предельно ясно. Что, победы нет? То есть побежденные так себя не ведут. Да? Побежденные с победителями так себя действительно не ведут. Если, извините, мы выиграли суд и тут же снесли наш лагерь, а потом и остальные посты все сожгли, то это о чем-то договорит, я думаю. Мгм. Ну Просто вот надо кое-кому мы, немножко задуматься. мы находимся на Архангельской бессрочке, и тут тоже пристальное внимание полиции. Да, Да, Ольга? полиция нас не забывает ни здесь, ни там. Мгм. Ну, спасибо, Оль. Если будут какие-то вопросы, я обязательно с вами свяжусь. Мгм. Вам спасибо за вашу активную гражданскую позицию. Мгм. До новых встреч! Спасибо.